Як спочатку тривоги вже почалось, почало працювати ПВО і десь о на другої ночі почули вибух, але були вже в паркінгу. Ось, на жаль, постраждав мій саме власний автомобіль. Ну, нічого, слава Богу, що живі залишилися. От як, як видно, повибивало вікна у сусідів, повиносило. Ну, нам в цьому плані трошки повезло з квартирою, але, на жаль, так, авто постраждав. На жаль, так. Як давно купили серце? Рік назад. Чуть більше, чуть більше року. Ну Ні, нічого, буде значить ще краще. Вчера я проснулся, со мной был внук. Внук два года, он пришел мне за ногу взял, и я эти взрывы слышал. Но я не думал, что это в зал. Не думал. Утром, на 6 часов, у меня 7 часов первая тренировка начинается. Брось, мне звонит тренер. Ты слышал? Не слышал, чего по залу ударили. Вот так вот я узнал. Мы пришли сразу. И тренер ведущий, он по самбо, чемпионам мира воспитавший. Мы из зал бокса. Ну, о чемпионах давайте оставим. Я, мир, Европа, Олимпиада, мы все это повидали, но обидно за то, что для людей делается вот так вот, вот так вот сегодня поступает. Вот что. Ну, я думаю, что ну, Бог поможет хозяину. Быстро стоим, мы по новой начнем. Жить будет. Украина должна жить достойно, Одесса тем более. Мы как-то выходим, смотрим, люди живут, люди ходят. И кто-то нам мешает спокойно жить в 21 веке. Вот что обидно. Слава Богу, что никто не пострадал, все живые. Здесь у нас жил кот с открытия. Я котенком его принес. Кота вынесли, жив, здоров люди живы-здоровы, охранник беседки был рядом, тоже жив-здоров, вот самое главное. Очень обидно, конечно. Вот кот. А как зовут его? Хабиб. Это он после ночи прям, да? Коробка. Да, это его вынесли ночью, здесь был дым, угар, как бы. У него своя комната, где он ночью спал, жил, кушал, а так днем с клиентами бегал, на рецепшене сидел на стойке. Я живу в этом доме, и сзади меня моя обгоревшая машина. На ней я успела проехать меньше четырех месяцев, но я ей все равно благодарна за этот опыт. Я спала, я проснулась от звука того, что шахет летит как будто прямо на меня. Я подлетела в ванну, и случился сильнейший взрыв, я живу на третьем этаже, и понимаю, что если бы шахет упал на козырек крыши, не было бы меня, наверное, и квартиры тоже. А так он упал на машину. Грустно, вот. печально, ненавидим русню, продолжаем это делать. Вночі була тривога, спустились, потім дзвонила знайома, сказала, що прилетіло в копійку, а я знав, що там припаркований мій автомобіль. От. Коли пожежники загасили, вийшов і побачив, що на жаль, автомобіль мій От. А наскільки сильне пошкодження? Якщо розцінювати, з... По страховій, то це списання автомобіля. А як давно у вас ця машина? У 22-му році я купив її. Тобто свіженька, так? Да. А з чи… Ні, була пригнана зі штатів. Машина 16-го року. З невеликим пробігом була. Тепер не знаю, що буде. скорее всего, пойдет под спасание. А как житло ваше? Житло все в порядке, не пострадало.